Здравствуйте, дорогие друзья! Мы снова с вами у нашего доброго, теплого, уютного, небольшого камина, где собираются очень интересные люди, горожане, наши земляки, жители Южного Урала. И, наверное, мы с вами все вот недавно стали свидетелями большого проекта «Голос дети». И обратите внимание, как наши герои похожи на героев той передачи, которая показала победителей вот этого замечательного всероссийского конкурса. А у нас в гостях также представитель этого детского поколения Игорь Балакин и его мама Тамара Викторовна Балакина, которые удивляют не только наш город Орск, а удивляют много-много городов России и даже участвуют в международных конкурсах. Здравствуйте, Игорь. Здравствуйте, Тамара Викторовна. Расскажите, вот какие города вы уже покорили, какие крепости Игорь взял своим искусством? Ростов-на-Дону, Казань, Курган, Отрадный, Уфа, Самара и так далее. Ну и главное наше завоевание, конечно, город Пекин. Да. Главное ваше завоевание город Пекин. И там вы стали лауреатом? Да, Игорь стал лауреатом второй премии. Среди его возраста было 53 человека в его номинации. И вот он занял вторую премию. Да вы что, это были дети из разных стран? Или это... Основная, конечно, масса была из Китая. Но были дети из России, из Австрии, несколько человек из Сербии. Вот такой. А как вы получили такое необычное приглашение от Китая? Вы представить вот нашу страну, в данном случае Игорь же страну представлял, Россию, правильно? За Россию же он уже выступал. Как это получилось? В городе Ростове проводится очень серьезный конкурс международный «Аккордеон плюс». И у нас давняя мечта была туда попасть. Вот мы долго над этим работали, и, как всегда, то финансов не хватало, что-то не получалось. И тут вот именно в 2018 году у нас все звезды складываются так, что мы попадаем на этот конкурс, и Игорь становится лауреатом первой премии. Я, конечно, знала, что там в условиях этого конкурса было написано, что 5 человек, победителей, будут представлять город и участвовать в фестивале, конкурсе в Пекине. Вот. Но когда Игорь даже стал лауреатом первой премии, в общем-то, мы не надеялись, что мы будем, потому что было очень много достойных ребят со всей страны, и точно так же из Китая, из Австрии. Вот. И когда нам со сцены объявили, что мы стали счастливчиками и едем в Китай, конечно, тут предела нашей радости не было. Даже, наверное, некоторые не знают, где такой город Орск. Да. И что это за город Орск, да? А вот его представитель поднял наш город на такую высоту. Это наш дорогой гость Игорь Балакин. А какое произведение там такое произвело впечатление на ростовчан? Но мы, конечно, это наше уже такое, как чуть ли не визитная карточка, произведение эстрадное «Дикие лошадки». Давайте послушаем в исполнении Игоря Балакина вот такое музыкальное произведение, которое помогло ему взойти на вершину Олимпа, правильно? Да, до Китая. До Китая. Давайте.
Тамара Викторовна, а где учится, в какой школе музыкальной в нашем городе? В детской школе искусств номер 3. Педагог. Это которая у нас на Краматорской. Да. Да. Педагоги есть, и которым вы благодарны, да? Ну, как бы я его сама воспитываю. Это мой и сын, и мой ученик. Вот так вот мы идем параллельно. Это династия аккордеонистов, Ну, что ли? получается уже как бы, да. Это Династия. второе поколение. Второе поколение уже, да? А первое все равно вы уже поколение. Я первое. Так вы тоже Да. музыкальный работник, да? Профессионал, аккордеонист. И, наверное, начали уже с какого времени обучать сыночка? Ну, мы начали, в общем-то, подходить к инструменту он очень рано начал. Так вот уже вплотную, прям с 7 лет, с 1 класса мы начали заниматься. Да, а так, конечно, дома всегда звучит музыка, стоит фортепиано, стоит аккордеон. Любой ребенок хочет попробовать, всегда что-то спрашивал. Любознательный был. Поэтому... А у вас еще детки есть? Да, у меня старшая дочка, да. она флейтистка. Вот в этом году заканчивает колледж искусств. Ага. И вот когда выступает девушка вот здесь в городе у нас флейтой, Да, это ваша она дочка? недавно сольный концерт давала с оркестром. Сольный концерт флейты с оркестром. Да. Это ваша девочка. Как ее зовут? Светлана Балакина. Светлана Балакина. Игорь Балакин и Тамара Викторовна Балакина – это музыкальная семья и гордость нашего города. Потому что выступление девочки Светланы Балакиной вы, наверное, слышали, а мы, в свою очередь, приглашаем ее на нашу передачу. Какое еще произведение сегодня хотели нам показать? Мы сени, мои сени. Ах вы сени, мои сени. У этой песни есть тоже история. Ах вы сени, мои сени. Это на каком языке? Русском. На русском языке. А как будет переводиться эта песня на английский язык? Вот как вы думаете? Ах вы сени, мои сени. Как это будет звучать по-английски? Вдруг у нас будет слушать нас английский телезритель? То сейчас в любом телефоне по-английски отвечают. Так вот, ах вы сени, мои сени, по-английски вестибюль мой, вестибюль. Так что в исполнении Игоря Балакина прозвучит русская народная песня «Ах вы сени, мои сени», которая, как все положено, переводится на английский язык «Вестибюль мой, вестибюль». Я думаю, телезрители присоединятся. И все вместе давайте поаплодируем нашему замечательному исполнителю из города Орска Игорю Балакину, лауреату и победителю стольких международных и всероссийских соревнований. Ну, а пока Игорь, конечно, на корпоративах-то не выступает. У нас корпоративы, Нет, конечно, не начались его жизни. Это вот все выступления конкурса за счет родителей? Или какая-то помощь есть от культуры, от государства, от спонсоров или что-то? Или абсолютно все на ваших плечах? Нет, мы обращаемся к депутатам. Да, вот это какие они молодцы. Они тоже любители музыки. Да. Ну, а я вам обещаю, что вручим нашу платошечку, гармошечку, которая так часто украшала наши концерты, Игорю Балакину. И посмотрим, а ведь она старинная, саратовская, но сейчас пока в ремонте. Ну и на пасашок для наших телезрителей, больших, маленьких, тех, кто любит свой город, любит творчество его детей, кто не сомневается в том, что наши дети ни в чем не уступают
тем, которые выступают в столице, на больших конкурсах. Они такие же талантливые. А давайте для души, она небольшая, но такая всеми любимая песня «Распрягайте, хлопцы, коней». Давайте. Еще раз браво! И бис, дорогой Игорь, дорогая Тамара Викторовна, мы с вашей семьей на встречах у камина не прощаемся. Поскольку у вас еще и флейтистка, а сами вы какой инструмент? Аккордеонист. Аккордеонист, мы еще вас не слушали. Вот. Мы, конечно, приглашаем вашу семью к нам снова и снова на наши встречи, чтобы порадовать нас, порадовать тех, кто рядом с вами. И самое главное, показать наш город в лучшем виде. Говорят, наверное, есть и лучшие края, но мне дороже красотой неброской Уральский город, родина моя, который назван был когда-то Орском. Правильно? Где бы ты ни был, куда бы ты ни уехал, ты все равно будешь возвращаться к своей малой родине. И представляешь, как приедешь сюда большим музыкантом, и у нас будет с тобой большой концерт, наиграет гармония. Правда? Что вы хотите пожелать нашим телезрителям? Ты, Игорек, что хочешь сказать? Пригласишь на своих концертах? Да. Приглашай. А когда у тебя уже будут сольные концерты? Не знаю. Не знаю, не планировал график. Давай запланируем на следующий год. Давай запланируем, вот именно. График составим. Да. А вы что хотите сказать, если что-то и хотите? Тем, кто определяет судьбу своего ребенка. Важна поддержка родителей, чтобы они своего ребенка везде сопровождали, понимали. И тогда ребенок будет успешным. Вот это самое важное, когда родительская любовь и родительская поддержка. Творческих успехов и вам, дорогие телезрители, в ваших семьях. И до новой встречи на телеканале Евразия.